трошку за обязательно трешку пашку. Ebo, wspólnota chrześcijańska przyjmuje się z wielką radością. W imieniu tej wspólnoty znaczy się znakiem krzyża. Pomnij tym znakiem naznaczył siebie w Twojej rodzice i siostry. Mamo, papa, cześć. Chrystusa Zbawiciela, który żyje i króluje na wieki wieku. Teraz mama prosta bierze. Mama. Módlmy się, aby Bóg Wszechmogący obdarzył to dziecko nowym życiem z wody i z Ducha Świętego. Przez tę tajemnicę poświęconej wody raczy dzieci duchowego urodzenia Ewie, którą wierzę Kościoła wezwałeś do krzu, aby otrzymała życie wieczne przez Chrystusa, Pana Bożego. Amen. Teraz, drodzy rodzice i chrzestni, wyrzeknijmy się zła i wyznajmy naszą wiarę, której to Ewa otrzymuje chrzest. Pytam się was, czy wyrzekacie się grzechu, aby żyć w wolności dzieci Bożych? Wyrzekamy się. Czy wyrzekamy się wszystkiego, co do zła prowadzi, aby grzech was nie opanował? Czy wyrzekamy się szatana, diabła, który jest głównym sprawcą grzechu? A teraz będziemy odpowiadać, wierzymy. Czy wierzycie w Boga Ojca Wszechmogącego, Stworzyciela Nieba i Ziemi? Wierzymy. Czy wierzycie w Jezusa Chrystusa, Jego Syna Jedynego, naszego Pana, narodzonego z Marii Dziewicy, mączonego, pożywanego, który powstał z martwych i zasiada po prawicy Ojca? Czy wierzycie w Ducha Świętego, Święty Kościół powszechny, obcowanie świętych, odpuszczenie grzechów, zmartwychwstanie ciała i życie wieczne? Czy chcecie, aby Ewa otrzymała chrzest? Tak. Ewo, ja Ciebie chrzczę w imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. I w siebie wierzycie za Pieczarcie, wierzę Bogiem za was pytanie, że
naszą ofiarę, przyjął Bóg. Niech Pan przyjął naszą ofiarę. Niech Pan przyjął naszą ofiarę. Niech Pan przyjął naszą ofiarę. Mówmy się, Wszechmogący Boże, wejdźcie z upolowaniem na modlitwę i dary, które Tobie składamy. Oddaję cześć Najświętszej Maryi, Matce Bożej. Udziel nam Twego przebaczenia. On to gdy dobrowolnie wziął się na mękę, wziął chleb. Dzięki Tobie składając, łamał i rozdawał swoim uczniom Bogiem. Bierzcie i jedzcie z tego wszyscy. To jest bowiem ciało moje, które za was będzie wydane. Сегодня такой у нас хороший день. Родилась моя доченька Катенька. Покрестили, оферовали с Богом нашу девочку Евочку. И я благодарна вам всем, что вот так собрались, согласились. Спасибо вам большое. Хай растет здоровенькая, на радость нам, на радость маме, на радость папе. Ну и только, чтобы только были слезы их радости, чтобы она доставляла им удовольствие. И чтобы они тут тоже сильно не наезжали на мою внучечку, аккуратненько ее воспитывали, и все, и будем дальше ждать еще мальчика. Ну, Ева есть, а дама надо, конечно. Да, дама надо. Это за день рождения от нас. Спасибо. И с Павлом тебе, и за рождение девочки нашей. Спасибо. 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 Левата? Ну, давайте. Если бы что хотел, дал ей 50 евро. Я думал, ты за день рождения дал ей 50 евро. Что-то вызывает. Так, получилось действительно два важных события. Это крещение и юбилей. 30-летие со дня рождения. Хотим пожелать от нашего крыла только всего самого хорошего нашей внучке, вот, чтобы судьба в нее сложилась счастливо, вот, чтобы был такой же у нее легкий жизненный путь, как сегодня день солнечный, приятный и так далее. Вот. Ну и, значит, Кате тоже мы приготовили подарок. Я уже в нем. Ты уже в нем, да? Да. О, елки. Серёжка. Вот. Всех благ. Может, дочке понравится серьги, может, тоже она потом будет носить, понимаете? Да, возможно. Вот, так. Счастья вам, любви и милости Божьей. Спасибо. Спасибо за вас, за всех. Катюша, в жизни, я не знаю, человек, каждый должен к чему-то стремиться, тогда достигается большой успех в жизни. Обязательно, без стремления ничего не бывает. Ты по любви вышла замуж, трудились с Женей,
хотели ребенка, у вас родился ребенок замечательный. Теперь надо трудиться дальше. А чтобы трудиться, вам должно сопутствовать здоровье, уважение, успех, трудолюбие. Вот. Все это как бы в вашей семье есть, присутствует. Ой, Боже мой, будем плакать. Да? Не буду. Желаю вашей семье здоровья. Только вместе можно решать все проблемы, дела, и здоровье будет заключаться. И все будет хорошо в жизни, когда будете шагать вместе. Тебе твоих лет с днем рождения, вашей семье с крещением дочери. Сначала мне было тяжело привыкнуть к этому имени, я долго это его произносила себе, чтобы понять, как это получается. Теперь привыкла, мне даже нравится. Так что удачи, успехов, благополучия. Спасибо. Всего. Спасибо. Ой. Все едят, а не я. В первую очередь вас очень поблагодарить за назначенную должность. Мне очень лестно, приятно, что нас вдвоем с моей супругой назначили. Вот. Очень приятно быть крестным человеком, вот этому маленькому новому человечку. Очень хочется пожелать, чтобы улыбка на ее личике никогда не сходила, чтобы слезки не капали, только от счастья. Спасибо вам всем, что приняли меня здесь. Спасибо. Твой папа. Спасибо большое. Здоровья. Да. На шлечок отца. На шлечок отца. Да. Ну, хорошо. Значит, все нормально. Может, что-то надо подозревать? Мы, я. Ну, типа, этот как-то европротокол составили, и я на вину на себя ж приняла, у меня ж нету, ну, подписей моих свидетелей. А менты ж не могут без выехали с места происшествия нас разрушить вину что-то. Только по разговорам этих самых свидетелей. Ну что, поздравляю тебя с днем рождения тоже, да? Счастья, здоровья, успехов тебе во всем. Вот. Такое значимое событие в жизни у этого человечка. Дай Бог ей здоровья. Вам сил побольше. Спасибо вот этим людям, которые стали крестными родителями. На вас тоже возложены определенные обязательства. Вот. Они будут на вас рассчитывать в каком-то смысле, Женя с Катей. Вот, вам тоже крепкого-крепкого здоровья, успехов. Ну что ж, я пойду за поезд. Спасибо. Всем спасибо. Спасибо большое. Это, в частности, для Евы. Ну, спасибо. Я себе думал подарок супругу. Ничего страшного, завтра увидим. Спасибо, спасибо. Всего наилучшего. Спасибо. Пошли, мы положим ее на кровать, да, Вероника? Катюша, поздравляйте с юбилеем. 30 лет такой суровый срок, да. Вот. Ну, суровый срок. Вот. Сопало так, что и дочку поместили, и как это все выпало. И ты молодец, моя истинная. Здоровье крепкое. Знаешь, что есть дорогая семья, наша семья, вот, есть крестные, друзья, сюда можно звонить и обращаться, поэтому мы сюда любим. Да. Если кого не знаешь, телефон можно записать. Слава Богу. Ну, теперь выпейте за мной здоровье. Давай.